Так, показываю следующий заказ. В работу зашли 6 15 дисков. Диски полностью песочили, поубирали повреждения, подготовили к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку, а самоцвет будем красить темный европейский графит. Финалем этого вскроем порошковым лаком. Хорошо, на цикл печи 15 диски выехали. По черной грунтовой подложке часовой процесс нанесения снова цвета. Следующим этапом диски будем скрывать порошковым лаком. Прошел на цикл печи, 15 диски выехали. Под основной цвет, сейчас идет процесс покрытия порошковым лаком. В конце видео покажу готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат 6-15 ремонтных дисков. В основном цвете темный европейский графит. Все получилось хорошо. Подписываемся на наш канал.